Підготовче судове засідання проводиться під головуванням судді Тарасенко, суддя Смирнова, суддя Клачко. 12 червня 24 години сплив термін тримання під вартою мого підзахисного ще діла, рано як Орлова і Журавля. Замість того, як ви бачите, вони утримуються за рішиткою, за склом. Ми вважаємо, що судді Дісянського районного суду не можуть розглядати. Это проважение. И тому мы заявляем о суду. Меня обвиняют в том, что я угрожал прокурору 12 числа на заседании. Меня не было в зале суда. За три с половиной года не начали ни одно заседание. Три с половиной года люди содержатся без приговора. Да? Нету ни потерпевших, сказал, ни свидетелей. И Ну понятно, что уже начинаешь как-то ругаться, как-то эмоционально доказывать. Ну максимум. Ну, э, есть да, разница, если да, допустим, оскорбить человека и сказать, я тебя убью и твою семью. <говорит> есть же разница, правильно? Тем более <говорит> идет видеофиксация, но ну, никто на это не, не обращает <говорит> внимания. Точно, я точно говорю, что ни судью, ни прокурора ни, это, не оскорблял. Я поддерживаю <говорит> мнение моих Я тоже тоже. рад. не оскорбляли. Разница не Они просто не хотят Дело было шито белыми нитками. Дело валит. Они уже за, за нас, они уже получили должности, награды получили, премии и все. А дело валится, осудить не могут. И они всеми правдами и неправдами, как хотят, не мытьем так они, мы начинают впихивать, впихивать, впихивать. Ну вот такой все, вот такой весь бред. В рамках всего криминального проложения МИПИ захисный. Ми Вильный. Вильный. В рамках данного криминального правоочинения, так или вильный. Чего я нахожусь здесь, а не в зале суда? Вы мне объясните. Почему меня держат незаконно в этой клетке? Вы тут представители закона. Почему вы натримаете? Почему уже четвертый рік вони сидят в клетке, как обезьяны? Почему они не имеют детей своих батьков, школу, садочек? Скажите мне, пожалуйста, пане прокурор. Помещение конвойного помещения. Вошла судья. Впевнений Вполне що что сейчас там избрание збранні санкції. Ви там робили, ваша честь. Шановні громадяни, я так розумію, особа, до якої я заходила, попросила зайти в мене, переконатися в тому, щоб викликати Присуйте, до нього швидку допомогу. Виколи, суддя вирішує, чи викликати швидку чи ні? Ос суддя зайшла. Суддя зайшла. и сообщить, сообщить Потому, нашим подзащитным, знаете, что, что у них по этому делу нет адвокатов, и они собираются вызвать адвокатов бесплатной правовой помощи. То есть это происходит то же самое, что и происходило в пятницу. 12. В ночь с пятницы на субботу, когда нас не допускали к нашим подзащитным. <звук> Толя Корлов себя плохо чувствует, у него поднялось сильное давление, мы вызвали скорую. Второй судья, по... ребята сообщили, что к ним зашла судья и сказала, что у них нет адвокатов, потому что они отказались. И сейчас их заведут в ну, да, зал, да, и, и там будет принято решение о том, чтобы вызывать скорую да. либо нет, а также относительно договора с бесплатными адвокатами. Жить, пожалуйста, стандартный, который ухудшился, стабилизировался? Сейчас на данный момент стабилизируется, ему рекомендован постельный режим. Что, Толику плохо? Вообще кровь пошла. Доктора вынесли заключение. По Журавлю Виктору, не может находиться в зале судебного заседания. Точно так же пощадил Гипертоничный крес. Ку, выключить хоть, хочешь? Смотри, если 7, куда 7, надевай 7, наручники проносить аптечку? 8, куда наручники 8. одевать? 8. Куда мне его Основание ничего 8. вы меня 8. не пропускаете? 8. 8. Распоряжение 8. кого? 8. Это безвольно. Хорошо, я прохожу. 8. Правильно? Конечно, вы мне позволяете проходить? Конечно. Вы, вы не мне не позволяете? Представьтесь, пожалуйста. На ком основании? Моему подзащитному на сегодняшний, на этот момент, стало плохо. Ему оказывается медицинская помощь. Я хочу проверить его состояние. Вы старше, меня не пускают. Были ли ценные указания или рекомендованные указания от представителей Министерства внутренних дел или прокуратуры относительно того, что не вывозить заключенных? Я не буду, Собирайтесь. надо, я настаиваю на это. Скажите, Смотрите, это заносят в зал суда, в зал суда несут человека. О, это другого. Да что же вы делаете? Врачи настаивают на густопилизации.